Всем привет! Захожу в Бесовский лес. Очень разбитая дорога, 10 километров. Сейчас посмотрим. Покажи мне людей, уверенных в завтрашнем дне. Нарисуй мне портреты погибших на этом пути. Покажи мне того, кто выжил один из полка. Но кто-то должен стать дверью, а кто-то замком, а кто-то ключом от замка. Небо между землей и небом. Война. Небо, небо. Что ты не делал между землей и небом? Война. Где-то есть люди, для которых есть день и есть ночь. Где-то есть люди, у которых есть сын и есть дочь. Где-то есть люди, для которых теорема верна. Но кто-то станет стеной, а кто-то плечом, от которых друг без беда.